вот эти проблемы, энергетический дефицит и патологический ритм, возникший в результате перечисленных, потому что я вам перечислила всех этих компонентов. Для этого на сегодняшний день компания Хуашен предлагает белье с биофотонами. Вот это и есть технология 21 века. Белье, которое позволяет нам при регулярном ношении исправлять вот эти вибрации, которые образовались вследствие стрессов, травм, плохого питания, плохой экологии и так далее. Это на сегодняшний день называется резонансная терапия. То, что появилось у нас в конце 20 века, в начале 21 века. Основные свойства изделий с биофотонами – вернуть клетки их здоровые вибрации, раз, дать организму, Энергию, потому что что такое биофотоны? Это 56 разновидностей растительного сырья, которое используется, перерабатывается э, с помощью мельниц на скорости, перерабатывается сырье до супер мелких частиц, на, наночастиц, которые в принципе похожи просто на пудру, на белую пудру. И эти частицы наносятся на хлопчатобумажную ткань с учетом, опять-таки, частотных характеристик каждого органа. Не может такое быть, что если вы хотите вылечить свой мозг, у вас проблема там, сесть на досточку, посидеть и вы станете уже за здоровым мозгом. Такого быть не может. Каждому органу, каждого органа своя специфика. Именно работа клеток, вибрации у каждого органа, они разные. Вибрации. Поэтому для того, чтобы действительно вылечить, а не просто снять боль, воздействовать симптоматически, а именно вылечить, а вы знаете, что наш организм это может, в школе мы с вами это учили что наш организм самовосстанавливающаяся система. Организм может э, регенерироваться, он может восстанавливаться, но опять-таки, если ему ничего не мешает. А как он может, извините меня, восстанавливаться, если его постоянно пихают химическими веществами, не давая возможности вообще включить эти механизмы. А как работают эти механизмы? Мечников еще говорил своим ученикам, не трогайте, не мешайте организму. Не мешайте антибиотиками нафуговали. А зачем? Знаете, какой процесс происходит? Очень простой. Мы пьем, например, антибиотики или пьем мезинфорте. Любимый продукт украинского населения. Я специально зашла в аптеку, у меня знакомая работает. Скажи, вот какой препарат у вас занимает первое место? Как? форте. Все украинцы любят покушать, особенно на праздники. Он говорит, на Пасху. Здесь перед Пасхой у нас выметают, мы запасаемся в десятикратном размере. Но что происходит, когда мы длительно принимаем вот такие заменительные лекарства, как мы говорим, все, орган, а орган, какой процесс происходит? Та же поджелудочная, а зачем мне работать? А зачем мне работать, если ты пьешь панкреатин, мизинфорты, раз и отключается? Зачем? Или нервная система говорит, а зачем мне работать, если ты пьешь транквилизаторы? А зачем все, отключаем функцию? Иммунитет, зачем мне работать, если ты раз в три месяца антибиотики пьешь? Зачем мне работать? Отключается. А потом мы хватаемся за голову рак. Откуда? А иммунитет на нуле, он не работает. Поэтому вот это лечение, которое приводит к таким последствиям. Поэтому появление белья с биофотонами сегодня на рынке, я 8 лет назад пришла, единственная компания, которая предлагала на рынке этот продукт. 8 лет назад. Сегодня прошло 8 лет. Кевин Кляйн выпускает белье с ионами серебра. Кевин Кляйн. Бренд? Бренд. Белье с ионами серебра. Самсун выпускает сегодня мужские носки с ионами серебра. Реван выпускает колготки детские с ионами серебра. Вот недавно по России было э, правительство. Российское проводили дебаты очередные по школьной форме. А вот вводить школьную форму в России или не вводить? И сказали, нет, вводить, давайте пошлем форму с ионами серебра. Это о чем говорит? Это то, о чем пишут и о новости, что одежда в ближайшее время резко поумнеет, а те, кто занят в индустрии умной одежды, разбогатеют. Идет новое направление в лечении болезней. И именно почему? Потому что нанотехнологии позволили внедрять в ткань, на стадии приготовления внедрить в ткань частицы которые имеют определенные оздоровительные свойства. Воздействуя на организм, в нашем случае, растительное сырье дает энергию современному человеку. Мы сегодня с вами как раз, тем, кто пришел сегодня к нам в гости, я сделаю сегодня всем бесплатно вот такую картинку чтобы вы могли увидеть сегодня то, что вы никогда не могли видеть. Это единицы это вашу энергетику. Вот оно, ваша аура. И уже по ее состоянию вы можете увидеть, почему у вас проблемы с тем или иным органом. Где же она, эта причина? Потому что все, что вы на сегодняшний день делаете и принимаете – оно не дает результата только по одной причине, потому что работает только на тело. Вот аура здорового человека. Вот она ваша энергетика. Когда вы четко видите, что нет ваши все... Это показатель первое, это иммунитета. И второе, это кровообращение. Как циркулирует энергия, так циркулирует кровь. Переворачиваю картинку. Как циркулирует энергия, так циркулирует кровь печень, ущемление, смещение, урогенитальная система, тазобедренные суставы. Вот оно, вот они ваши диагнозы. Вот оно то, о чем мы сегодня, и то, о чем говорил из Алманов и многие другие прогрессивные доктора. Лечить надо начинать здесь. Затем уже тело, само через некоторое время, все проблемы внутри тела, они все восстановятся. А назначение белья с биофотонами, самое основное, первое, это убрать патологические вибрации, постоянное регулярное ношение дает возможность извинить, изменить вибрации, дать возможность клетке работать правильно, в правильном ритме таким образом. Но, естественно, здесь почему, почему вы влюблена в этот продукт? Потому что изменив вибрации клетки недостаточно, надо еще и заставить открыть капилляры. Иначе мы изменим. Да, клетка начнет работать хорошо, нормально, а капилляры все равно будут закрыты. Как питающие, так и выводящие. Смысл этого процесса теряется. Поэтому свойство нашего продукта – это дать, восстановить ритм, открыть дороги, открыть капилляры – и питающие, и выводящие, и поддерживать их в таком состоянии. Третье важное, это называется улучшение кровоснабжения. Мы убираем, снимаем вот эти все спазмы, то, что является причиной нарушения кровоснабжения органа. Под воздействием биофотонов устраняются спазмы. Если причина спазмы. А если вя причина вялость сосудов, то же самое. Я всегда, чтобы очень коротко, я всегда говорю, биофотоны ⁇ это импульс. Биофотоны дают вам, они дают импульс к движению. Потому что, естественно, современный человек с нашими проблемами, стрессами, нагрузками эмоциональными, физическими, то, что мы живем в мегаполисах, в больших промышленных городах, это выхлопные, это все, это много проблем. И на этом фоне, естественно, наше с вами тело, оно теряет резервные мощности. И если не получаем постоянной подпитки, таким образом мы провоцируем болезни. И уникальность этой продукции в том, что она нам позволяет каждый день регулярно, используя без побочных эффектов, комфортно дома проводить процедуру, процедуру 21 века, процедуру направленную на... Поднятие энергетики, устранение спазмов, устранение, э, восстановления кровоснабжения. И это импульс дать движение клетки, дать движение клеткам. Посмотрите, состояние стресса, это японские ученые уже сегодня клинически подтвердили, что состояние стресса у человека, активность лейкоцитов и киллеров снижается на 50%. А мы в состоянии стресса живем все поголовно. Опять-таки, почему? Потому что мы не умеем контролировать свои эмоции. Значит, иммунитет, клетки иммунитета слабые. А принимая химические препараты, мы провоцируем наоборот агрессивность, аутоиммунные процессы. Потому что когда в организм попадает чужеродное вещество, так работает наш организм. Он начинает, иммунитет начинает вырабатывать антитела специальные для того, чтобы обезвредить. И чем больше в наш организм попадают химических веществ, тем больше антител образовывается. И это проявляется уже в аутоиммунных заболеваниях. Почему сегодня и бьют тревогу во всем мире? Дания. Франция, Ирландия, Норвегия, боже мой, Экономически стабильные страны, медицинское э, здравоохранение на самом высоком уровне, а люди умирают, умирают тысячами. Сердечно-инсульты, инфаркты, диабеты, красная волчанка, рассеянные склерозы. Как? Почему? Причина на сегодняшний день для них, во всяком случае, для прогрессивных врачей, она уже на сегодняшний день на 100% известна. Поэтому, используя белье с биофотонами, мы даем что? Мы даем возможность разгрузить свои клетки. Мы им даем энергию, самое основное. Мы улучшаем дороги, по которым течет кровь. Мы активизируем движение наших клеток крови, клеток иммунитета. Биофотоны дают движение всем нашим элементам крови, элементам иммунитета, элементам репродуктивной системы. Потому что сегодня бесплодие, извините меня, это проблема. Это проблема именно. Почему? Потому что у мальчиков на фоне окисления организма стресса сперматозоиды теряют свою активность на 50%. И у девушек та же самая ситуация. Поэтому, естественно, вот этот процесс, он не получается. И поэтому 8 лет мы работаем в продукции, сколько у нас сегодня уже детей родилось. Ой, очень много. Опять-таки, только очень просто одевают трусики мальчик, то есть пара, да, и он, и она, они могут принимать еще дополнительно что-то, и результат на лицо. Поэтому белье с биофотонами нам да, восстанавливает ритм, восстанавливает работу капилляров, значит, клетка начинает получать достаточное количество крови, приток-отток, вот он процесс, приток-отток. У кого такой диагноз стоит, как нарушение венозного оттока? Есть у кого-то такой диагноз? Вот здесь и артериальное давление зашкаливает.